Чего ждать от орхидеи, если? Часто спрашиваете вы в комментариях. Если могут быть самыми разными. Если у орхидеи нет корней и тургора листьев, если у орхидеи нет листьев, а есть только корни. Если у орхидеи остался всего один лист и нарушена верхушечная меристема, то есть у орхидеи попросту нет центра розетки. Если у орхидеи остался всего один лист, но центр розетки не нарушен. Возможности орхидеи в вопросах выживания воистину безграничны. И почти на все эти вопросы в комментариях я могу ответить одним предложением. Орхидея будет жить. И не просто жить. Орхидея будет цвести. Сегодня на канале Классика орхидейного жанра мы коснемся вопросов выживаемости орхидей. Привет, друзья! Это видеорезультат по экспресс-методу создания новой цветущей орхидеи практически из ничего за 10 месяцев. Ничем я называю несколько оставшихся от фаленопсиса корней с прилегающей к ним частью ствола. Ни одного листа, ни одного растущего кончика корня. Казалось бы, вообще ничего живого на этом сухом остатке фаленопсиса не было. Но это только на первый взгляд. Даже на 1 сантиметре, казалось бы, абсолютно сухого ствола орхидеи наверняка найдется хотя бы одна нереализованная меристема. При правильно созданных условиях и физиологичном уходе из этой меристемы наверняка разовьется новая орхидея. Возрождению орхидеи с нуля посвящено не одно, а сразу несколько видео на этом канале. Ссылки на все эти видео я обязательно оставлю в первом закрепленном комментарии под этим видео и в описании к нему. Экспресс-метод развития орхидей или орхидея с нуля. Так называлось предыдущее видео об этой орхидее на канале Классика орхидейного жанра. И если вы хотите досконально изучить этот вопрос, я очень рекомендую вам посмотреть все предыдущие видео по заданной теме. Если же свободного времени у вас мало или его вовсе нет, я напомню вам краткое содержание предыдущих серий в сжатом виде прямо сейчас. 10 месяцев назад из другого города Приморского края, из города Артем, я получила в дар 2 обрезка стволов орхидей с прилегающими корнями. Будем называть их пеньками. На обоих пнях появились детки. О том, какие условия нужно создать пням орхидей для появления новой жизни, я рассказываю в предыдущих видео. Посмотрите их. Маленькие орхидеи размером со спичечную головку появились весной, и за летний период я ставила перед собой задачу вырастить из них достаточно крепкие молодые растения для того, чтобы в зиму они входили в уже подросшем состоянии. Искусственно создавать длинный световой день для орхидей в этот период абсолютно не обязательно. Ведь начиная с 22 марта в северном полушарии световой день начинает неуклонно расти и превышает 12 часов в сутки. Не обязательно, но очень желательно, если вы хотите, чтобы ваша молодая орхидея динамично развивалась. Напомню вам, что условия содержания взрослых и молодых орхидей отличаются. И если взрослой орхидеи достаточен световой день в размере 12-14 часов в сутки, то для маленьких орхидей световой день может быть увеличен и составлять 16, а то и 18 часов в сутки. При этом 6-8 часов ежедневно орхидея, как и любое другое живое существо, должна отдыхать. Поскольку листовая масса молодой орхидеи еще недостаточно развита, основную функцию фотосинтеза принимает на себя корневая система материнского растения. А это в свою очередь значит, что чем больше корней
будет доступно воздействию солнца, тем лучше. Для того, чтобы наверняка выполнить поставленную задачу, я привлекла себе на помощь народных или природных помощников – лекарственные природные средства. Напомню вам, что в исследовательских целях к одной орхидее я применяю всегда одно природное лекарственное средство для того, чтобы результат был очевидным. В данном случае для экспресс-выращивания нового молодого растения я использовала настой из листьев подорожника. И пропорции для приготовления настоя, и рецепт приготовления вы можете найти в отдельном видео на этом канале. Природным целебным снадобьям для орхидей посвящен целый плейлист на этом канале. Целебные свойства подорожника известны каждому из нас с самого детства. А вот чем обусловлены эти свойства, знают не все. Мы не будем полностью изучать состав листьев подорожника, ограничимся только содержащимися в них органическими кислотами. Кислотный комплекс листьев подорожника представлен следующими компонентами. Перечислю основные: фумаровая, щавелевая, винная, лимонная, яблочная и янтарная кислоты. И все это в первозданном, природном, естественном виде без искусственной синтезации. И к тому же совершенно бесплатно. На настое из листьев подорожника орхидея росла как на дрожжах. Настой использовался не только для опрыскивания орхидеи, но и для полива. На какую сторону света выходят ваши окна и балкон? Часто спрашивают вновь прибывшие на канал. Почему ваши орхидеи не горят на солнце? Не горят, потому что правильно приучены к нему. О том, как правильно приучить орхидею к солнцу, тоже есть несколько видео на этом канале. Изучайте канал. Самый главный плейлист для изучения – фаленопсисы, вопросы по уходу. Моя квартира ориентирована на две стороны света – северо-восточную и юго-восточную. Открытый балкон располагается на юго-восточной стороне. Именно на открытом юго-восточном балконе росли маленькие орхидеи в теплое время года. Когда у орхидеи сформировалось 3 полноценных листа, в профилактических целях был использован метод 5 капель. 5 капель в центр розетки орхидеи. В данном случае для закапывания в центр розетки использовался сок толстянки. Обратите внимание и не пугайтесь, сок толстянки оставляет своеобразный коричневый налет на листьях орхидеи, который не смывается. Не смывается, но и никак не вредит орхидее, а напротив оказывает защитное действие. Подробнее об использовании сока толстянки в центр розетки орхидеи по методу 5 капель я расскажу в одном из следующих видео. Когда у молодой орхидеи появятся новые молодые корни? Этот вопрос скорее риторический, потому что ответ на него очень индивидуален. В данном конкретно взятом случае появление новых молодых корней произошло после формирования первых 3 листьев. После вызревания и начала функционирования новых корней процесс роста молодой орхидеи и вовсе пошел семимильными шагами. К концу лета и началу осени орхидею было уже не узнать. Последнее видео об этой малышке на пне орхидеи вышло ровно 5 месяцев назад. Это было 21 октября 2022 года. И в сегодняшнем видео мы обязательно узнаем, как развивалось это растение следующие 5 месяцев вплоть до 24 марта 2023 года. Итак, произведем контрольные замеры и взглянем на растение целиком и полностью, ведь то, что вы увидите дальше, вы еще не видели. С наступлением ноября уличное содержание орхидей было завершено, и все орхидеи переехали внутрь квартиры,
на ближайшие полгода минимум. В квартире на подоконнике юго-восточного окна орхидея содержалась по тем же принципам, что и на улице. С помощью искусственной досветки в виде светильника цветовой температуры 6500 кельвинов и мощностью 36 Вт для орхидеи был сохранен длинный световой день протяженностью 16 часов. И несмотря на то, что естественный световой день в природных условиях стремился к своему минимуму, орхидея продолжала активно развиваться за счет искусственной досветки. Обратите внимание, у орхидеи растет 5-й лист, а корневая система в полном активном росте. И еще хочу обратить ваше внимание на растения-помощники, которые растут по обе стороны от нашей героини. И это детки каланхоэ де Гримона, которые я подсаживаю в каждую посадку с орхидеями. Сегодня вы увидите, какими они выросли. В комментариях под предыдущим видео зрители гадали, когда эта новая орхидея зацветет. Мечтая порадовать зрителей, я пристально осматривала все пазухи листьев орхидеи на предмет появления цветоноса. Это радостное событие случилось ровно через 3 недели после выхода предыдущего видео. Вот так дружно и кучно 13 ноября прошлого года начали расти новые корни и первый в жизни орхидеи цветонос. Буквально за несколько дней на глазах по мере роста новых корней и цветоноса нижний, самый маленький лист орхидеи мгновенно покраснел, отсох и отвалился. Казалось бы, ничего страшного в этом нет. На самом деле это звоночек, это предупреждение нам от орхидеи. Что орхидея хочет нам сказать? Чего ей не хватает? Света более чем достаточно. Значит, не хватает воды. Решила я и увеличила количество поставляемой орхидеи воды. Я перешла к поливу орхидеи методом замачивания. Обратите внимание, в выборе метода полива мы не ориентируемся на сезон за окном. Мы ориентируемся на стадию развития орхидеи. На каждой стадии развития полив орхидеи разный. Если у орхидеи ничего не растет, полив минимален. Если у орхидеи растет все, растут корни, растут листья и растет цветонос, полив максимален. Если в период активного роста орхидеи будет недоставать воды, она заберет необходимое количество воды из своих вызревших частей. В данном случае забор питательных веществ был произведен из нижнего листа. И если вы не хотите, чтобы ваша орхидея облысела, поливайте ее правильно. На ваших экранах полив орхидеи методом погружения. Самый лучший температурный диапазон для активного роста фаленопсиса в домашних условиях 24 градуса Цельсия в дневное время, около 18 градусов Цельсия в ночные часы. Конечно, орхидеи будут развиваться как при более высоких, так и при более низких температурах, но такие изменения не должны носить хронический характер. Если вы хотите, чтобы ваши орхидеи развивались правильно и регулярно цвели. Несмотря на наступивший самый темный и самый холодный период года, моя орхидея продолжила свое развитие. Она не затормозила рост цветоноса, рост нового листа и рост корней. В день зимнего солнцестояния, когда ночь максимально длинна, а день максимально короток, цветонос орхидеи выглядел уже вот так. И тогда я поняла, что это цветение будет каким-то особенным.
Ведь даже на первых порах развития цветонос орхидеи был необыкновенно длинным и сильным. А вы уже догадались, о каком сорте орхидеи идет речь в сегодняшнем видео? Если догадались, обязательно напишите об этом в комментариях. По мере роста цветоноса, корневой системы и листа, при поливе время погружения орхидеи в воду постоянно увеличивается. Дополнительную воду при поливе требуют и растения-помощники, которые тоже значительно подросли. К концу января вся эта горшечная экосистема превзошла все мои ожидания. Рука в кадре, и вы можете оценить размеры происходящего. К началу февраля стало ясно, что для первого цветения детки на сухом пне орхидеи это растение процветет невероятно пышно. Орхидея заложила целых 5 цветов. Неужели малышка, в листовой массе которой всего 4 небольших листика, сможет потянуть цветение на 5 крупных цветов? Конечно, сможет, но 1 февраля этого года я этого еще не знала. И к середине февраля не на шутку испугалась. По мере набухания все бутоны орхидеи начали желтеть. Поскольку мне доподлинно было известно, что орхидея цветет белыми цветами, желтого цвета в бутонах я совершенно не ожидала. Не ожидала, а зря, ведь и такое бывает. Первый желтый бутон белого цветка орхидеи начал распускаться 13 февраля 2023 года. И это был первый подарок мне ко Дню всех влюбленных. Вот он, этот подарок. Первый распустившийся цветок в День всех влюбленных, 14 февраля. Я представляю вам первый цветок первого в жизни орхидеи цветения. Орхидеи, выросшей на сухом обрезке ствола орхидеи. Кто-то уже догадался, а кто-то прочитал на табличке, что это фаленопсис сорта Келлион. Зрители в комментариях прозвали малышку, выросшую на пне орхидеи, Келли. Сорт крупноцветковый. В момент распуска величина цветка достигает 8 см. По мере взросления цветка размер увеличивается до 10,5 см. Желтому цвету бутонов тоже нашлось объяснение, ведь во время цветения сепалии цветка нежно-желтого цвета. К началу марта почти все цветы Келлиона распустились. И теперь самое время снова понять, что все познается в сравнении. Крупные цветы Келлиона размером 10 см кажутся абсолютными малышами по сравнению с цветами белого биглипа. И в этом мы еще неоднократно сегодня убедимся. К 8 марта все цветы фаленопсиса Келлион не только распустились, но и дорастили свой размер и представляли собой невообразимо милую и нежную картину. Таким образом, путь от пробужденной меристемы размером со спичечную головку до полного распуска фаленопсиса на 5 огромных цветов был преодолен за 10 месяцев. И это не парадокс и не волшебство. Это знание физиологии орхидей, правильные условия содержания и выверенный уход. Вы посмотрите на эту орхидею в полный рост. Для того, чтобы вам было лучше видно, мне пришлось немного прополоть орхидею от каланхоэ. У орхидеи 4 листа и цветонос с 5 огромными цветами. Размер цветоноса в разы превышает размер листовой массы растения. Тем не менее, орхидея прекрасно распустила все цветы и держит их почти месяц.
Напомню, к орхидеям не применялся ни один вид искусственно синтезированных удобрений, стимуляторов, активаторов и прочих других средств. В первые 5 месяцев развития орхидеи от рождения применялся водный настой листьев подорожника для укрепления иммунитета орхидеи и экспресс-развития. В середине марта в северо-восточные окна моей квартиры начали заглядывать первые весенние лучи солнца. И не важно, что снег, и не важно, что за окном сугробы. Главное, что длина светового дня начинает расти. Посмотрите на свои экраны. Вы можете поверить, что этой цветущей красавице от рождения всего 10 месяцев? Конечно, в общем буйном цвете моих орхидей ее скромное цветение можно даже не заметить. Но ведь это первое в жизни орхидеи цветение. Орхидеи, которой от рождения всего 10 месяцев. И если вы хотите, чтобы ваши орхидеи любого вида органично и динамично развивались вне зависимости от сезона за окном, изучайте плейлисты на канале «Классика орхидейного жанра». Ну а я буду помогать вам в этом, отвечая на ваши вопросы. Надеюсь, вы найдете минутку свободного времени, чтобы в комментариях оценить результаты моего труда и высказать свое мнение об увиденном. А я напомню вам, что 22 минуты вы провели на канале «Классика орхидейного жанра». И если вам понравилось это видео, если вы захотите вернуться на канал вновь, поставьте, пожалуйста, пальчик вверх под видео, подпишитесь на канал, если раньше вы этого не сделали, жмите на колокольчик, чтобы первыми получать уведомления о выходе новых видео. И оставайтесь со мной, ведь впереди у нас много интересного.